В ноябре 2023 года строители наконец должны уйти из Ханского дворца. По крайней мере, это они обещали российскому главе Крыма Сергею Аксенову. На днях тот приехал с инспекцией в музей. Работы идут в темпе достаточно. Конец окончания работ – это 23 год, ноябрь месяц. Подрядчик поклялся, что эти работы будут завершены. Сегодня, могу сказать, за подрядчика гарантировать невозможно, но тем не менее, сегодня людей на объекте достаточно, техники достаточно. Раньше крымские чиновники говорили о существенном отставании от плана графика выполнения работ. Из 16 объектов пока завершены 3. Очень много живописи в главном корпусе. Соответственно, и проектная документация сейчас предусмотрена как по максимуму ее сохранения. Соответственно, это технологически очень тяжелые работы. И из-за этого такие сроки сдачи объекта. Реставрационные работы в Ханском дворце российские власти согласовали в 2016 году. На это выделили почти 2 миллиарда рублей. Но то, что крымские чиновники называют реставрацией, некоторые эксперты считают разрушением важнейшего памятника крымско-татарской культуры. Например, в этом году в ходе проводимых работ на стене сфинского корпуса дворца появилась большая трещина. Через неделю после этого рабочая группа по культурному наследию экспертной сети Крымской платформы выступила с открытым письмом. В нем она рассказывала о разрушении хан-сарая под видом реставрации и призывала ЮНЕСКО и другие международные организации помешать этому. Обесценивая историческое значение объекта, который является важным символом для коренного народа Крыма, оккупационная власть реализует долгосрочную программу советской власти, правопреемником которой является Российская Федерация, направленную на уничтожение исторической памяти, изменение мировоззрения и корреляции культурной идентичности крымско-татарского народа. Объекты Ханского дворца связаны друг с другом, говорит Крымреалии культуролог, экс-директор Бахчисарайского историко-культурного заповедника Эльмира Аблялимова. И ошибка, допущенная при строительных работах на одном объекте, может иметь последствия и для соседних. Мне это очень сильно напоминает такую шахматную позицию, которая называется цуцванг. Когда все, что ты не сделаешь дальше, оно только ухудшает существующее положение. Поэтому ситуация не просто критичная, она ужасающе критичная. И ужасающе критичная еще и потому, что мы не имеем возможности каким-то образом повлиять на существующий ход этих строительных работ. Российский глава Крыма видит будущий Ханский дворец таким. Понимание, как это все восстановить, главное, в первозданном виде. То есть меньше новодела, а больше в данном случае, вернее, оно все будет новодел, но приближенный к оригиналу должен быть. Уникальный объект, некоторые экспозиции вы видели, то есть не были открыты уже более 30-40 лет, то есть прогнившие там полностью так или иначе. Крымско-татарский культуролог опасается, через 2 года жители Крыма рискуют получить дворец, который просто не будет нести той художественной и исторической ценности, что была у него до начатых в Хан-сарае работ. На наших глазах мы теряем объект, который является таким, стержнем крымско-татарской идентичности. То есть мы будем иметь объект, который не будет отражать ни нашей истории, ни нашего, культурного ареала, не будет отражать нашей идентичности. Это будет а-ля дворец под Восток. Ханский дворец был основан в XVI веке. На момент начала аннексии Крыма он числился кандидатом на внесение в список объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите комментарии. До встречи в следующем выпуске.